Так, чтобы запустить автозапуск, машина, чтобы завелась и прогрелась, необходимо с квартиры там или с другого места взять вот этот брелок в руки и нажать и держать эту красную кнопку. Ну, может, секунд 5, сейчас посмотрим сколько. Держим. Все, запуск написано. Машина завелась, и на этом брелке показывает вот цифра 10. Это сколько минут она еще будет заведенной. 10 минут. И будет там каждую минуту меньше писать. Меньше. Вот. Сейчас посмотрим. Допустим, чтобы добавить там 5 минут, надо опять зажать красную кнопку. Вот 9 минут уже осталось ей быть заведенной. Чтобы добавить еще 5 минут, вот зажимаем красную и держим. Вот, уже плюс 5, 14 минут будет еще заведенная машинка. Ну, допустим, мы уже идем к машине и хотим уже сесть и поехать. Что нам нужно дальше делать? Нужно нажать на вот эту кнопку черную. Вот эта кнопка, которая после красной идет. Ну, то есть первая черная кнопка. Один раз нажать. Вот, подошли к машине. Все, машина открылась. Мы садимся в машину. Не нажимаем тормоз, не нажимаем никакие педали. Первым делом мы открываем замок коробки передач. Вот. Если она закрыта была у нас. Открываем. Дальше мы берем ключ, которым заводим машину. У нас машина заведена. Повторяю. То есть ключ мы вставляем. Вот. Сейчас я наведу. Ключ мы ставим сюда. И делаем вот раз. Один поворот. Вот. Ну, перпендикулярный. Мы сделали поворот ключом. Ничего не заводим. Просто вот раз поворот один ключом. После этого надо нажать тормоз и подержать, ну, там 5 секунд. Нажимаем тормоз. Ногой вот я нажимаю, смотрим на панель приборов. Итак, мы видим, что аварийная сигнализация мигнула 4 раза. Также на брелок сигнализации пришел короткий сигнал, свидетельствующий о том, что машина снята с охраны и можно приступать к движению. Можно включать нужную нам передачу, либо это D-режим, либо спорт режим, либо задняя передача, смотря в каком ракурсе, как припаркован ваш автомобиль. Хотелось бы еще заметить, что предварительно перед постановкой с вечера машины на стоянку можно выставить нужную температуру воздуха, подогрев сидений, там, нужный обогрев, там, вверх, вниз. И на утро после автозапуска уже будет работать нужный режим системы кондиционирования. Можно в авторежим поставить на выбор машины. Ну, я ставлю на лобовое стекло, если это мороз, если это снег, чтобы включаю задний подогрев стекла, зеркал и лобового стекла. Ну, в принципе, все. Будут вопросы, пишите в комментариях.